Сразу скажу, откуда у меня появилось это имя. Плохой сексуальный опыт с паспортисткой. Ну, спасибо, что хоть Эдик мог вообще Эльдар стоять. Многие хотели бы спросить, Эдик, что? Как? Зачем ты сюда вообще пришел? Я пришел, чтобы пройти кастинг в КВ. Вы не волнуйтесь, я был на многих передачах. Вот, к примеру, был на передачах Пхана, мы убиваем наших детей. Как вы заметили, у меня нет детей, Еще я был на передаче «Зважни до но я туда не попал по двум причинам. Первая, я похож на богем, вторая, меня пытались сожрать. И тут сошлись все звезды, и я понял, надо идти на кастинг мистера Зену. Взяли меня не сразу, вначале я стал так, потом прошелся, стал так, улыбнулся, и вот я в кастинг. Когда мы всех, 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 всех набрали, раздали там все дрости и шляпы, и тут понеслась. Кто танцует, кто жонглирует, кто доктора Хауса начинает пародировать. Там парень вообще 90-е вспомнил, начал рэки там заниматься такой оп Ну, я пролил смехалочку и начал танцевать скриптиз. Деньги мне сразу дали, ну, чтобы я вообще не раздевался. И поехал я на выбор. Поехал на выбор, вижу, бабулька такая стоит, подхожу к ней и говорю. Переходи на темную сторону. У нее глаза такие, челюсть на полу такая поворачивается и та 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 да та та да Сын мой, правильный выбор делай. И тут бабуля прокололась. За коммуняк голосовала. У нее просто красный световой меч был такой. Кстати, ребят, я же не с пустыми руками пришел, у меня же миниатюрки есть. Плотник, который очень-очень боится высоты. Качки в маршрутке. Нашел новую работу. Я буду... шух, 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 шух. Круто, я могу сделать поклевать. Человек, который ненавидит Луну. на экзамене. Вы понимаете, вы просто ноль! Ноль! Я не знаю, у вас вообще нет знаний, как вы будете мне этот предмет сдавать? Нет, ну, может, как-нибудь договоримся? Как мы договоримся? Э -э вот. Вы что, думаете, что я не могу себе баклажку воды купить? Она горячая. Давай зачетку. Кстати, дорогие друзья, эту миниатюру написала моя она мне за кулисами так и сказала, если ты скотину ее не покажешь, я во всю сковородку, у тебя палец сюда! Да. Кстати, это впервые моя сестра назвала мое лицо лицо, а не рожа, как обычно. <плодисменты> за кулисами ко мне не только, не только сестра подходила, еще подходил Артем Пшеничный, подходит такой, говорит, мне, и парень, финал не надо, нет? Нет? <плодисменты> а я ему, вы мне лучше пометите, вот шутку добить. Анна Каренина очень любит массаж. Он такой смотрит, смотрит, а потом отвечает, Анна Каренина очень любит массаж, особенно когда он начинается со слов «Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы». Я думаю, о, спасибо, поворачивайся, а тут Игорь Лысенко стоит и говорит, этих пошли, пошли, куда пошли, пошли не пиля скручивать, я думаю, Игорь, стой! Какие не пиля, ты взрослый человек, он такой, хорошо, пошли тучи руками развалить. Я такой, стой! Я ж не бордом пшеничный, я не буду твои шутки добивать! Кстати, о шутках. Алексей Савицкий будет скоро участвовать в финале открытой Запорожской лиги. Давайте поаплодируем. Когда будет участвовать? 2 декабря. 2 декабря. 2. -го. Не 1. -го. 2. -го. Ну хоть еще мы с первого раза закончим. Yeah, Дорогие друзья, и в конце я хочу, чтобы наша команда ассоциировалась у вас со свининой. Ну или с говядиной. Вижу в ваших глазах, не мой вопрос. Сразу на него отвечу. Не, ну каша с мясом как-то посолить не смотрится. С вами была команда Ковенкаша. Спасибо! Запорожский национальный технический университет Благодарит ректора Запорожского национального университета За то, что в университете есть горячая вода И мы, наконец, помоемся Вот так вот Еще раз аплодисменты Это была команда Кровь Каша